Давно мечтали побывать в экзотических странах? Тогда вам в Тропик-парк «Чудеса природы». Вам обязательно стоит увидеть собственными глазами знаменитую анаконду и редчайшего питона-альбиноса, мадагаскарского лемура и причудливую черепаху Мата-Мата. Хорошее настроение подарят веселые, неугомонные обезьянки и говорящие попугаи. Весь сентябрь мы приглашаем группы школьников и студентов посетить выставку всего за полцены. Окунитесь в мир тропиков и покажите живые чудеса природы своим детям. Культурный центр Байда, остановка транспорта, площадь Фестивальная.